ребят, всем привет! Посмотрите, какая красота. Цветы какие. Мы на территории больницы с Володей. И Володя мне рассказывает, здесь вот такое место для отдыха есть, несколько их, со скамейками. Да, ребят, здесь такую систему установили. Знаете, как вот в рыбных магазинах стоят такая водяная пыль на рыбу, чтобы рыба свежая поддерживалась. Вот здесь вот так стоит такая же система. Вот это вот провода, а вот это распрыскиватели. И получается, они включают и под давлением через форсунки прогоняют, и здесь такая зона свежести получается. То есть, получается, вы будете Классно здесь сидеть, а вас будет тут орошать водичка. Да. Свежая. Мокренькие будете. Мокренькие будете. Погода хорошая. Небо голубое. Причем здесь небо около роддома. 9 утра было 9 градусов, 30 градусов тепла. Сколько сейчас? 30 это градусник, просто нагрелся. Смотри, Пойдем. какой у нас роддом. Давай, красивая эта фотозона такая. Сердечко? Там не только сердечко, там еще лайк. А, я не видела, оттуда не видно их. Смотри. Угу. А, точно. Фотозона около сердечка. Ребят. Давай. Вот такой роддом у нас в Вейске. Сколько всяких сортов ириса вообще. А вот еще бордовый. Красиво очень, Володь. Пока смотри, там нора. А кто там, интересно? Где? Нора. А, это знаменитые Кто ейские туда? змеи там. Про которых все пишут, пугают, да? Что здесь змеи? Нет, ребят, на самом деле здесь ужи, да, Они ужи. боятся, они вас боятся больше, чем вы. Да, я переборола этот страх. В прошлом году купалась вместе с ними в Лимане. Ничего, места всем хватало. Ребят, мы гуляем по аллее музыкальной. Приблизь. А где он? Видно его, нет? Давай, да. Держи. А, вот. А мы думаем, что за звук, понять не можем. А он спрятался за деревом, смотрите, что делает. Оглядывается такой. И все, мы снимаем, и все стоят, смотрят. Но звук-то прикольный. Да. Люди на улице тоже начинают смотреть. Бесплатное шоу. Ага. Прикольно? Ага. Вот, ребят, это тоже одна из достопримечательностей Ейска. Это музыкальная аллея. И что мне особенно нравится, тут вот такие вот качели. Вот такие качели, причем с навесами сделаны. Когда приедут отдыхающие, здесь очередь будет на них кататься. А сейчас пока можно насладиться отдыхом и покачаться на качелях, кто это любит. Вот видите, по всей длине аллеи вот такие фигурки всякие разные стоят. Они же фонарики. Фотографии здесь здоровски получаются. Сегодня воскресенье, вербное. Ребят, мы уже поздравлялись, мы поздравили это в сообщениях. И в личные сообщения очень много писал. И много людей навстречу идут с веточками вербы. Наверное, с храма идут, а может быть, где-то в центре просто приобрели. Вообще очень много гуляющих сегодня с семьями гуляют, с детками. А вот как раз, видите, он с вербы идут. Очень много людей. Вообще прекрасная жизнь в Ейске. Ребята, я хочу сказать, мы идем, мы это не всегда озвучиваем на камеру. Настолько счастливы. Сейчас сидели тоже с Володей, качались на качелях. И говорим, боже, какая красота. Свежий воздух, еще скошенной травой пахнет. Морем сегодня пахнет. И несмотря на пасмурность, сейчас солнце, кстати, ушло. Замечательно здесь вообще. Жизнь такая хорошая, она комфортная здесь. Климат замечательный. Володя, смотри, кому. Вот, и сейчас пока нет отдыхающих, мы вот пользуемся благами этого города, гуляем по такой вот аллее. Мы, в принципе, подошли к ее концу, и скоро начнется, да, парк Горького, наверное, вообще, да, парк Горького и центр. Вот, ребят, смотрите, уже качели, карусели, развлечения для деток все работают. Они, может быть, и нет, в зимой вряд ли работали. Это вот и есть парк Горького.
Смотрите, тут всякие качельки, карусельки. А находится это прямо в центре, вот перед нами центр. Тут рядом храм. Тир заработал, твой любимый. Тир заработал? Точно. Вот. Приедете отдыхать к нам с детками, приходите сюда, развлекайтесь. Там рядом в храме такой мини-зоопарк. Тир работает. Да, сколько? Приз 250 рублей. Стоимость игры 250 рублей. Пострелять в тире. Вон. Это уже фастфуд пошел. Ага. Это типа ростовского гриля, по-моему. Да, вот эта штука, по-моему, стояла в военном городке. Ну, да. Но он почему-то уже не ростовский гриль подписан. Не ростовский гриль. Не ростовский был, да? А вот в этом храме есть птички, барашки. Приходите обязательно туда. Лебеди, уточки. В смысле, пока есть. Пойдем? Вообще, сколько вот не гуляем, по выходным здесь, а сегодня как никогда, здесь невероятное количество народа. Очень много. Да, вот Володя говорит, лошадку уже вывели, на лошадках катают. Ой. Ой, все, нету еще. Мы, ребят, зашли на территорию храма, вот там идет освещение вербочки. Ну, я вообще одета не по-церковному, не в юбке, без платка. Пойдем в храм, зайдем все-таки. Храм-то, скорее всего, сюда надо. Да? Я так сильно подозреваю. Сейчас посмотрим. Мы никогда не заходили. Как-то всегда, когда приходили сюда, он не работал. Пойдем посмотрим. Ребятки, посмотрите, куда мы пришли. Барашки. Овечки или барашки. Такие шерстяные вообще. Овечки это женского пола. А Бараны это мужского. то есть все-таки я правильно в любом случае, да? И знаете, у нас немножко шок. Почему-то высушили пруд. Почему это сделали? Смотри, лебедята. Я впервые вижу лебедят маленьких. Вон, Да, видишь, я тоже трое. первый раз, ага. 3 маленьких лебеденка. Угу. Они серенькие, а потом белыми Вообще станут. прикольные. Ага. Что так мало? Не знаю, а Почему утки щенков так, да. 19 рождается, а лебедей 3? А, они ж не рождаются. Вот я баран вообще. Они же из яиц вылупляются. Они вылупляются. А где же утки, а где индоутки, а куда все делись? Ну вот у них же ж там это есть. А, у них там дом Загон. есть, да, Скорее загон. всего, загнали в загон. Наверное, это меняют воду, что ли, осушили как-то. Бог его знает. В общем, не знаю, какие-то работы тут ведутся, и пока нету. Мгм. Пока нет. Лебеди-то есть? Да, мне фотографии, кстати, присылали, что фонтан иногда работает. Вот это. Какой? Вот это. Мы что-то не раз. Не фонтан, Больше а на водопад. на Водопад, да. похоже. Мы никогда не заставали. Бедный, его, наверное, это, двигаться тяжело, его подстричь надо. Ну да. Сегодня много народу, поэтому немножко так покажу. Вот такая вот территория храма. Там у нас наша особая любовь, там белки находятся. Улей не было, улей не было. Мгм. Вот, обязательно придите сюда с ребятишками, и ребяткам будет весело, и вам будет на что посмотреть. Да. Вон там улей у них. Ули не было, а мы пошли смотреть белок. Мы так любим смотреть белок. Тут птички разные. Так. Тут вот что-то собирались строить, видимо. Чтобы увидеть белок, надо зайти с тыла. Да, надо зайти с тыла. А мы просто уже знаем, куда идти. Так, повезет нам сегодня или нет? Они могут спать. Спят, наверное. Там вот у них домики, и вот тут домик. А, белок нету. Белки. У них там орехи всякие разные. Белки, мы пришли. Сетка такая двойная, чтобы никто туда пальцы не совал. Как зовут белок? Не знаю. Кис-кис. Кири-кири-кири-кири-кири. А, белок нет, ребят. Ну, вот как, Ушастая сова есть. да, когда-то везет, там где-то она, да? Ушастая сова. А, сидит она? У нее Ага. над душами. Ну, там есть два в камеру не видно. Вот. Да, Два да я таких поняла. Ага. ушастая сова. У нас сегодня такой этот ролик «Живой уголок». То дятлы, то птицы, то бараны. Нет, вот приходите сюда, ребят, не пожалеете. Здесь очень здорово. Атмосфера такая хорошая. А вот тут вот при храме есть, как она называется, не трапезная, там пироги можно купить. Ну, нет, Пик. она не трапезная, Да. она типа как это. И А та- здесь ты видела, для блогеров построили? Это, Что? прямые эфиры И проводят. там же этот, можно
Короче, баранам, птичкам можно купить это корм. Вот стримы для блогеров проводить. Ну, там в центре становишься, здесь подписчиков рассаживаешь. Нет. В следующий раз встречу с подписчиками здесь назначим, да? Стримишь, да. Угу. Лошадки, пони. У нас такой, знаешь, получается уже, которое видео, наверное, давайте к нам, едете отдыхать. Как будто мы нет, как будто мы какие-то с тобой эти агенты ейские, а не блогеры. Нам платят. Да, конечно, ага. Конечно. Нам... Прямо на сайте стоит счетчик. Каждый раз, когда на сайте пишут, что мы к вам едем, то меня сразу в горосполком 1000 раз переводят. Да, да. Ой, артист. Если бы это было правдой. А так. Можем организовать. Нам просто хочется как лучше. Мы ждем предложения. Не проблемы. Володь. Ставим на сайт HTML метку. Все. Все это делает. Володь говорит, пойдем на блошиный рынок. Ну, как писали, есть, нет такого. Ну, тут больше, знаешь, там... Хотела себе тарелки поискать. Нет, вот, там... Вот да нет там... Посуду я отсюда вижу. Володь, это не посуда, В смысле не предметы посуда? искусства, по-моему. Предметы искусства. Вот я вижу, бокалы стоят. Пойдем посмотрим. Предметы искусства нет. Что у нас такое? Скажи мне. Это случилось. Какого ты Володя решил подойти к памятнику. Генерал-полковник авиации. Второй медалью «Золотая звезда». Калинин лично наградил. 30 апреля. Авиатор, наверное, какой-то. Идем с Володей, слышим такие пиликанья на пианино. Детская школа искусств здесь находится. Да, Ксении нашли работу. Доча в центре города. Приезжай, тебя уже здесь ждут. Рядом с ФСБ. Да. Мы с Володей нагулялись и проголодались. Решили сходить в Crazy кухню, поесть. И вот эти вот кусты такие ароматные. Такой от них запах идет. Вообще невероятный просто. Так, мы идем в Crazy кухню. Ребят, в Crazy кухне очередь. В общем, там не только не удалось поесть, там даже зайти невозможно. Володя смеется, говорит, вон твои шишки, можешь их есть. Просто у нас прабабушка в детстве... Ой, а это что это такое с них? А, пыльца полетела. Вот эти вот штучки отрывайте, убирайте с них вот эту шелуху. Пошли. И можно есть там огромное количество там витамина С. Володя видел, говорит, о, твои шишки, можешь их есть. Вообще это новые ветки. Володя, когда приехал, я его кормила этими витаминами. Мы попробуем сейчас дойти до Сливок-Оливок. Может, там поменьше народу. Ну, потому что Crazy кухня просто... Потерял очарование. Не... Приехали. Нереально. Нереально. Да, уже проблематично. Октябрь. Ешь дома. Поехали. Мы уже покушали, зашли на рынок и купили вот так 2 прям мешка больших зелени. И шпинат, и лук, и укроп. Что только тут нету. А, даже щавель купили. Будем пирог с щавелем делать. Клубника 250 рублей, да? Да. Да, 250 рублей клубничка. Ребята, еще клубнички купили. Аромат от нее вообще, говорят, белореченская какая-то. Кондитер Володя покупает кофе. Кофе и пироженка. Ты себе тоже пирожное взял? Вот когда-нибудь были однорукие? Я тебя тут снимаю. Володя себе взял капкейк. Я себе пирожное картошка и кофе мы взяли. У вас 1500. 1500? Вот такое. Это мое. Пирожное картошка, да еще глазированная. И вот, ребят, наши такие покупочки. Клубничка. Здесь шпинат и салат. Так, мою руку на весь экран видно. И здесь вот тоже, говорю, всякой зелени мы купили. Аж 3 пакета. Красота вообще. Я обожаю зелень. Мы очень много прямо ее едим. Да, Володь? Зелени много едим, говорю, да? Угу. На грядках вырастет. Ну, у меня еще... Нет. Моя еще растет. Моя зелень еще растет.
Сейчас нам кофе сделают. Посидим с ним кофе попьем, поедем домой. Ноги устали вообще. Намотались мы. Гулять тоже устаешь. А, ты себе тоже латте взял? А, умничка. Себя любимого определить. Ой, это да. Вот такой у нас кофе-брейк. Кофе-брейк. Непрекращающийся. Непрекращающийся. Можно еще сюда эту Что? Трубочку? клубничку. А, клубничку? Нет, клубничку мы дома будем. Приятного аппетита. Друзья, кто сейчас пьет кофе или кушает что-то, тоже всем приятного аппетита.